Итак, всех рад приветствовать на канале Лего Самоделки. И в этом видео у нас обзор на мои поезда. Что ж, у меня два поезда, пассажирский и грузовой. Я сегодня планировал вам их показать. Не будем долго затягивать и поехали. Отправляемся в наше путешествие. Первый вагон — это у нас локомотив. Вот такой вот с зеленой полосой черного цвета. Двери открываются. Там внутри есть кабина. Закрываем двери. Так вот. Все. Что ж, про него особо рассказывать нечего. Ну да, зеленого цвета, с черным окрасом. Это дело по своей фантазии. Если на что-то похоже, круто. Ну а так, в общем, просто локомотив. А что же он за собой тянет? Открытый вагон сразу со всеми грузами. Да, я, кстати, тут травмировался немного. В общем, у нас такой вот... Тут ящики. Тут что у нас? Тут у нас какие-то природные ресурсы, типа железо, алмазы и всякое такое. Сундук. Баллон. Коробка какая-то и бочка. Еще есть вот такие вот палки. Просто какие-то палки. А так сам по себе вагон из себя представляет пластину, закрепленную снизу. Вот так вот. Черные детали, пластину внизу, две пластины соединенные. В общем, они друг друга поддерживают. И тут в качестве стенок я использовал вот такие вот решетки. Они там на 4 по 4. И вот так вот использовал. Вагон меньше обычного. Вот, допустим, вот у меня есть пассажирский вагон. Это я сам строил. Ну ладно. Вот, видите, у него вот такой вот длина. Видите, у него такая вот длина, а этот меньше немного. Потому что у меня каким-то чудом куда-то девались все пластины. И у меня остались, ну, вот такие вот для поездов. Каким-то чудом куда-то делись. Не смог найти. Ну, в принципе, от этого он хуже не стал. Ладно, что ж, не будем затягивать. Поехали дальше на новый вагон. Последний вагон. Я каждый поезд строил по 3 вагона, локомотив и 2 за собой, которые он тянет. Это вот такой вот вагон-цистерна. Значит, цистерна сама, я использовал ее из конструктора подводная станция, где там... Да, подводная станция. Он открывается вот так вот. Закрепил я это такой вот деталькой. Открывается. Внутри ничего нет. И закрываем вот так вот сейчас. С рукой с моей поврежденной немного неудобно. Что ж, вот так вот. Обычно, да, а вагон из себя представляет тоже тележка. Можно без нее, можно с ним. Без цистерны можно, с цистерной, неважно. Это вот так вот он отсоединяется. Самый легкий вагон, наверное, из всех, который был. Вот так вот соединяется, и поехали дальше. Что ж, грузовой поезд я вам показал. Вот такой вот он. Что ж, все. Да, немного поскрипывает, к сожалению. Ладно, что ж, сейчас продолжим пассажирский вагон. Он вот такой вот локомотив тут. Собственно говоря, вот что тут. Серые вот такие вот детали. Вот такой вот. Ну, тут это, я сделал его
Второй пассажирский поезд я строил по принципу РЖД, ну, в цветовой гамме РЖД. Тут, значит, снимается крыша, и там... Ой, там пистолет. Да, в общем, тут кабина раз. Ну, это просто, я не заморачивался с ней, просто какой-то рычажок сделал, и все. Да, кстати, тут как будто бы кондиционер такой, выходящий снаружи. Вот люк. Это я взял такую деталь, присобачил ее и присоединил все к поезду. И второй. Тут у нас, кстати, сидит машинист. Совсем забыл показать. Вот он такой вот у нас усатый-полосатый. Кепочка, джинсы и рубашка. Ой, рука отвалилась. Так. Вот так вот. Что ж, собственно, все. Решетка вот такая вот есть. Тоже кондиционер. Ну, в общем, ладно. Так, сейчас мы продолжим вот такой вот вагон. Это у нас пассажирский вагон. Правда, он там сиденья у меня куда-то делись. Крыша у нас также снимается. Тут вот такая вот деталь. Крыша снимается. Ой, прошу прощения, вы упали дважды. Простите, пожалуйста, отсоединял. Ой. Ладно. Что у нас тут? У нас тут есть такая вот дверь. Две двери. Одна для входа и другая для перехода в соседний вагон. Вот такая вот. Внутри что у нас? Внутри у нас тут сиденья должны стоять, но я их что-то забыл поставить как-то. Тут у нас есть такой типа кулер. Это как? Это, ну ладно, в общем, вот бутылка, короче, обычная легочная бутылка присоединяется к вот этой вот детальке. Господи. Тут у меня должны были стоять сиденья вот здесь вот, но я их что-то не подставил, как-то поздно совсем про них вспомнил. Вот так вот они тут стоят. Тут, по идее, была дверь. Вот тут вот. Там столик маленький, вы видите, зеленый, и диванчик. Это, скажем так, комната повышенной комфортности. Будем выражаться вот так вот. Что ж, ладно, больше про этот вагон особо-то сказать нечего. Ну да, это... Мне кажется, вот как по мне, меня больше всего в этом поезде привлекает то, что он сделан в стиле РЖД. Это не как тот поезд, это который грузовой, который я уже построил, показал вам. Это уже другое, это такое похоже на что-то более-менее вот так вот. Нет. Да, но немного все-таки не похож тем, то что, ну там рисунки другие немного, а у него он просто полосатый. Кстати, кто смотрел «Мадагаскар», наверняка сейчас поймет, про что я говорю. Какой же он все-таки? Серый в красную полоску или красный серый в красную полоску или красный в серую полоску? Блин, он все-таки обычный. Так, что ж, второй... Ой, фу-то, это уже третий вагон пассажирский. Тут у нас что есть? У нас тут, значит, это у нас вагон-ресторан. Тоже тут... Сейчас посмотрим, что внутри. Он уже без окон сделан. Так, что у нас тут есть? У нас тут есть кухня маленькая. Там, ну, это даже не кухня, это просто какие-то шкафчики. Можно вот отсюда открыть и посмотреть, поглазеть немного. Вот так вот. Вот. Ой, упала. По идее, тут у меня стояли столики, но они куда-то тоже что-то... Вообще... У этих поездов история такая. Простите, немного покашливаю.
У этих поездов история такая, то что один поезд я строил для себя, другой поезд я строил для брата, чтобы брат играл. А так в основном, в общем, больше про него рассказывать нечего. Кухня тут находится, тут стоят столики, как будто бы. А Карашин тоже вот точно так же. Да, тоже. Тоже вот такой вот состав. Ой, магнит что ли плохой? Да, тут у меня крыши нет. Жух. Дай. Вот. Все, стоим. Все. А так вместе, в принципе, выглядит очень красиво. И, кстати, по желанию, вот если прям хочется, можно сделать тройной поезд. Ну, нет, типа... Нет, не то, что тройной поезд, это я неправильно выразился. Типа, как цирковые поезда, знаете, они же... Допустим, вот тут цирковые поезда, они как устроены? Типа, то, что тут вагоны вот такие вот, пассажирские, и грузовые на них перевозятся всякие, это типа причиндалы. Вот такой вот поезд можно сделать по желанию. Как хочешь. Хочется? Хочется. Не хочется? Не хочется. Ну а что ж, в основном все. Наш обзор подходит к концу. Да, кстати, я должен был сказать это в начале видео, но почему-то говорю только в конце. Я прошу прощения большого от вас всех за то, что так долго не выходил на связь, за то, что так долго ничего не выкладывал, никаких новых видео. Да, кстати, заходите ко мне на канал, у меня там появился, я там выложил новый видеоролик про битву за Москву, посмотрите, обязательно.